Мужчины, которые завоевывали мое внимание, были действительно креативны и какие-то поступки с их стороны настолько остались в моей душе. Вот я думаю, что это останется навсегда. Меня родители никуда не отпускали. Ну и я под предлогом того, что я пошла в гости к маминой подруге, к ее сыну на проводы, договорилась с, с, о свидании с мальчиком. Мы очень понравились друг другу, договорились встретиться. Я вот настолько шла и волновалась. Мы там договорились в родном городе, в моем, на таком-то бульваре, востолько-то. Я шла, я так волновалась. Но я э, просто не представляла, как мы сейчас встретимся, о чем я с ним буду говорить. Тем более я сама назначила эту встречу. И когда я шла и увидела очень большой салют, красивый, я так понимаю, это в мою честь было. И мальчик ждал меня со стопкой вот такой шоколадок. Ну, ну, просто, я не знаю, как-то это все так на меня произвело такое впечатление. Но это тоже по-своему креативно. Потом э, тоже был смешной случай, когда... Я познакомилась с мальчиком, мы тоже друг другу очень понравились. Мы ехали в машине, и я, естественно, себя преподношу очень культурной девушкой, леди. Я выхожу из машины, он мне открывает дверь, я подаю ручку. В это время он мне берет за ногу и вытаскивает из машины. Это тоже было очень смешно и по-своему креативно. Ну, то есть уже никого, то есть получилось так, что никого не удивишь подаванием ручки, и он так как-то в один момент схватил меня за ногу и вытащил как-то ловко. Тоже запомнила это на всю жизнь. Очень много моих знакомых показывают мне сертификаты, там, я магистр школы соблазнения, там, и еще и так далее. Мне это все смешно, потому что зачастую такие руки соблазнения заканчивается не более чем как состроить какие-то суперсексуальные глазки и так далее Ну, я считаю что человек должен наоборот себя развивать э, совсем в другой сфере человек должен уметь поддержать компанию э, чтобы вот мне допустим интересно общаться с людьми с новыми которые меня удивляют чем-то, какими-то интересными фактами, какими-то забавными историями. Вот буквально вчера я познакомилась с человеком, и как оказалось, мы с ним просидели, проболтали. Как оказалось, мы просидели 7 часов. Я же, когда вышла на улицу, увидела, что уже на улице 7 часов вечера, а я зашла, по-моему, в 13.00, я зашла пообедать. И в 7 часов вечера я вышла, уже на улице темно, я обалдела, вот насколько интересно мне было с человеком, и сколько нового всего и интересного он рассказывал. То есть масса курсов всяких, но 99,9% из них они бесполезны. Это просто, я считаю, какое-то всеобщее массовое течение, чего я по жизни очень не опасаюсь.